В 2005 году различные печатные издания, телеканалы и веб-сайты, такие как New York Times, Associated Press TV, CNN, сообщают новость. Придуман новый вид общения. Некий Майкл Элсберг организовал вечеринки зрительного контакта, которые имеют буквально ошеломительный успех. Их секрет был прост. За 2 минуты тишины участники узнавали друг о друге куда больше, чем за часы скучной болтовни. Вечеринки пользовались большой популярностью в Лондоне, а сейчас это стало возможным и в Санкт-Петербурге. Место встречи изменить можно. На этот раз свидание для романтиков и кофе-брейк здесь, в пространстве Freedom Palace. Участники постепенно прибывают, кстати, они отбираются по усмотрению организатора. И каждый на руках имеет вот такой собственный билет. Мы с Мариной организуем свидание без слов уже больше года. И каждая вечеринка, она по-своему уникальна. Не столько потому, что каждый имеет свой стиль и тематику. Просто приходят разные люди, они интересные, очень творческие, увлеченные. И мы считаем, что свидание без слов – это не только способ познакомиться, но и способ испытать какие-то новые эмоции, которые мы не испытываем в жизни. Люди уходят после наших вечеринок более счастливыми, и мы думаем, что это удачный проект, который нам нужно развивать. На вечеринках без слов существует лишь одно правило – не говорить, только контакт глаз. 10 парней и 10 девушек, 10 свиданий за 1 час. Каждая по 2 минуты, а между ними можно записать в специальный блокнот личный номер понравившегося вам человека и свои ощущения. После первых свиданий обязательный перерыв. Я никогда не думала, что по глазам можно понять, человек мягкий, он напористый или наоборот отступает. Прекрасная возможность познакомиться одиноким половинкам друг с другом. Специальный кофе-брейк – еще один ключевой и главный элемент таких встреч. После продолжительного молчания участникам предоставляется отличная возможность узнать друг друга, но уже с помощью слов. Возможно, в такие моменты и зарождаются новые истории. Он молчал, но глаза его говорили. Приняв участие в данном мероприятии, я намного лучше стала понимать смысл данных слов. Именно он и является призывом встреч. Ведь, согласившись на непривычный опыт, возможно, в чем-то очень важном, мы посмотрим в одну сторону. Инна Онищенко, Дмитрий Кузнецов, Алексей Хасянов. Специально для телевизионной студии «Кадр».